пастушка и подушка. Вдруг мой взгляд упал на два моих маленьких стихотворения. Пастушка, бытия и нежная, они перемешались в одно. Подушка смята, на ней пастушка, вдыхает мяту, дух бытия, считает овечек события, шуршит семенами льна, думает о пользе, об лепихе, ее оранжевой красоте, прикидывает, какой новый мир может получиться из этого оранжевого сияния. Поглаживает рукой пионовый шелк простыни и сладко засыпает, предчувствуя любовь. Пастушка и подушка.